Так, ранковое нагадывание, бокс помытый, нормально, ну что у нас, кофейный автомат, ребята, кофейный автомат, калибри, пришел, сказал, тебе шляпа, так, что-то тут потекло, что-то за хрена тибала. Потекла. Потекла. Що це? Ще нам цього не хватало? Що нам цего не хватало? Старий Пердун. Дав особі знати. Ну, тут сухо. Ну, що це таке, га? Ну ж як з ним бороться? Як цим бороться? Тут подчорніло, блін. Старость, короче, шляпа полна, пришла этому автомату, автомат Калибри, тут такая хрена была, полнейшая у нас германская, и тут что-то у нас надулося полным ходом, надулся стеклотекстолит, офигеть, это просто офигеть! Это просто офигеть. Что с этим текстолитом, интересно знать. Короче, шляпа полна. Потому что это германский аппарат. И с ним будут очень большие проблемы. Вот так вот, в принципе. Трубки, шмупки, самогонный аппарат. Но проблема тут будет выявлено, наверное, в следующем видео. Вот такие вот, в принципе, кофейный автомат Калибри. Там уже и поддон видно, чуть подржавленный. Ну, старый, старый и шаг, но работает. Но есть неисправность, надо и найти.